Ви знаєте, друзі, відколи в кожному домі з'явилися пристрої, здатні думати за нас. Наша пам'ять стала погіршуватися. Такі дані досліджень. Отже, пам'ять дійсно необхідно тренувати. Як саме це можна робити? Будемо говорити з Тетяною Тарасовою, засновником центру розвитку пам'яті. Тетяна, доброго ранку. Про доброго ранку. тим як почнемо розмову, наша невеличка історія. Вагнекран. Людська пам'ять унікальна. Науковцям до цього часу не вдається повністю вивчити її. Утім, точно відомо, щоб жити повноцінно і на старість залишатися при ясному розумі. Пам'ять необхідно тренувати. корабль, карамель та скачілка, рабнемель на золотом крильце сиділи, царь, царевич, король, королевич. Це один із способів тренування пам'яті: курси швидкого читання. Не відтриваючись від читання книг, усі учні паралельно виконують завдання інструктора, повторюють скоро скоромовки, грають у слова або згадують іменники. Ми робимо таке розслоєння мислительних потоків. Спочатку на перших заняттях роблять такий ступор людину, але потім він розгоняється, розгоняється, для нього це стає естественним. В'ячеслав Шимко, 22 роки, юрист. Зрозумів, що тренувати пам'ять необхідно, коли під загрозою була здача сесії. Взагалі, перший раз потрапив на курс скорочення, коли вчився на третьому курсі юрфака. Мне нужно было очень много ориентироваться в этих в законах, и я понимал, что очень много материала, и я не успеваю все усваивать и прочитывать. Швэткое чтение дозволяет наикороче термины засвоить и максимальную килькость материала. Допустим, беру закон, а он огромный, а мне нужно найти там буквально какой-то там одну-две строки, и очень быстро идет мониторинг страниц, я, ну, ускоряет много обучения. Для чего еще необходимо тренировать память, та какие способи и какие способы тренирования существуют? Также про память и поговорим мне с Тарас, он к центра развития памяти. Таня, доброе утро. Доброе утро. Вот первое самое простое. Я могу по себе сказать. Мне очень сложно с именами. Вот я з знакомлюсь с новым человеком, а часто приходится по работе знакомиться, я потом понимаю, как же зовут, меня вообще вылетело с головы. Как запомнить имя? Вот самое простое. Может, есть какие-то правила? Ну, вы знаете, я всегда предлагаю такой способ трех, трех правил. Первое – это впечатление. Угу. Но в любом случае... Э должны научиться впечатляться человеком да? mm -hmm. узнать как его зовут вспомогательный момент повторить да? представив его кому то еще повторить это Второе и третье – это ассоциация. Вам нужно проассоциировать. У вас наверняка есть знакомый с таким же именем. У вас наверняка это связано с, с его профессией, с местом встречи, с которым вы встретились. Mm -hmm. Если вы после этого вот эти вот три вещи повторите, вы, вы вряд ли забудете. Марина, это Следующий Татьяна. Раз. Это Татьяна. Познакомьтесь. А, Я иду. запоминаю. Видите, пробую экспериментирую на Марине. Раз уж Марина к нам идет, то давайте все-таки какие способы все-таки тренировки памяти существуют. Может быть, мы нас с мариной проведем небольшой эксперимент на самом деле давным-давно известные э, техники развития памяти они называются мнемотехники. да угу. есть их огромное количество но есть основные вещи да? одна из э, таких первых мнемотехник, я ее уже назвала это метод ассоциаций угу. метод крючков метод Вешалок их называют по-разному В чем принцип этого метода? В том, okay. что мы запоминаем все то, что очень нестандартное да? Ну, согласитесь, если мы видим okay. что-то, не вписывающееся в нашу картину мира Мы это запоминаем okay. Соответственно, мы начинаем ассоциировать да? Снимать себе такой мультфильм okay. да? Из ассоциаций или из кадров То есть правила этих ассоциаций я уже назвала Преувеличивать, да? сделать что-то нестандартным И связывать в такой вот мультфильм Наверняка вы сможете это запомнить Вторая техника, которая тоже очень распространена, это метод Цицерона или Римская комната. Uh -huh. Это, ну, понятно, да, по названию Марка Тулия Цицерона, оратора, который славился своими бесконечными речами без бумажки. Эм, он это делал... Как Порошенко. Точно как ты -то -за. Однозначно. Запоминает, вы думаете, да? Я думаю, да, что он осознанно понимает, что говорит, у него есть структура, да, поэтому э, он э, может это делать. Эм... Цицерон готовил свои выступления, проходясь по своему дворцу, но даже если у нас есть двор, нет дворца, мы можем э, слова. Что-то запомнить э... можем, даже без дворца. Мы да? можем, естественно, у нас нет другого выбора. Мы можем запомнить все, распределив всю информацию по нашей комнате или по той комнате, которая существует у нас. То есть он идет и говорит, что на кухне я запоминаю это возле окна, да, у меня да, следующий да, да. следующий этап. И да. когда он повторяет, соответственно, он едет. когда он выходит э, на трибуну или куда-то, он просто это воспроизводит и понимает, что его ваза ассоциируется с вступлением его, mm -hmm. да? mm -hmm. что его кресло это то, где он расположил основную часть своего. Вот, слушайте, это интересный да, способ. Интересно, правда. Да. Давайте на нас что-нибудь да. проведем эксперимент. И, э, Одно из самых таких распространенных методов, который сейчас огромной популярности имеет, это эйдетика. Эйдетика от греческого слова эйдас образ. И mm -hmm. считается, что один образ говорит нашему мозгу больше, чем тысячу слов. Попробуем? Mm -hmm. давайте, давайте. давайте. Я, давайте, я вам предложу сейчас вот то, что да, вот запомнить пять китайских иероглифов. Mm -hmm. oh, это это я... совершенно, это совершенно ну, иероглифы, да, да, которые соответствуют. Запомнили. А нет, ты я ты запомнила. Марина, вы говорите что? Смотрите, это слово деревня. Деревня. Здесь очень деревня. видно, когда вы съезжаете с трассы, видите два дома, сельпо и все. Это деревня. А, деревня, тоже, видите? Да, это деревня, похоже. Это позвоночник. Тут тоже очень четко uh -huh. видно. Это вот голова однозначно, так и учат китайский Это mm -hmm. один из методов запоминания. Голова, запомина. можно голова, большой, голова mm -hmm. туловище и позвоночник. Это например, телевизор над камином еще, да, можно сказать. Над камином, покажите, да, да. Телевизор, телевизор над камином, Телевизор да. над Каким mm -hmm. образом вы запомните позвоночник? Mm -hmm. а, а нам слово позвоночник Это запомните? слово позвоночник. Mm -hmm. Мне спросят китай что это? Я скажу, ну это телевизор, <laughs> понятно. <laughs> <laughs> <что> <laughs> давайте дальше. Так, а ну-ка. Смотрите, это луна. А луна, как... здесь очень видно, это как Луна. Видно, луна ну, потому что, смотрите, вот это образ Луны, ну, вы знаете, ага. да, как выглядит Луна? Ну, да. Плюс это можно ассоциировать с четыре стадии Луны, да, убывающая, растущая. А, четыре квадрата -а -а. внутри, интересно. Видите, это Луна. То есть это Луна, Запомнил. Ну, вот это... Ну, мы уже по Китаю, ну, это дайте угадать, Подождите... дом. нет, давайте не угадывать, давайте точно знать. Это государь. Государь? государь. Да, да. Это, у него корона, ну, я посмотрите, вижу, да. мало того, что у него корона, у него огромное количество вот дворец, масса министерств, да, куча хлопот. Ну, видно, да, что у человека такая но структура огромная, видно, он государь. Да. Это что? А это, э, это иероглиф, который обозначает иероглиф. Это иероглиф иероглиф. Ну, смотрите, здесь тоже очень вот Старый китайский писарь шапочкой такой, видите? Он сидит за столом. За столом? Вот за столом, Писать, вообще моя вторая... согнувшись, uh -huh. и пишут иероглифы. Uh -huh. Правда? Sí, да. Действительно, все запомнили. Все прекрасно. Да? Антош, я запомнил. Да, не переживай, я тебе потом все поясню. Марина. Уяви мене, бачиш, як зіфірка така. Бачиш, одразу зіфірка. Друзі, одним словом, є можливість для того, щоб запам'ятовувати, то ж раджу вам це і робити. Ось, наприклад, є роглі. Я, наприклад, вже знаю китайську. Мені здається. Ну, принаймні, в Китаї не загублюся, я скажу, де у вас тут позвоночник і ліцар? А ще на толічміє співати. А для китайської мови для її вивчення обов'язково потрібно брати точні ноти. Тому він точно вивчить китайську. Ну а я вже на асоціаціях якось доберусь кудись. Не в нас витягла тетян. На это раз. Засновник центру интеллектуального развития. А триває. Всім бажаємо. Всем доброго ранку. и